Участие в выставке AgroExpo 2015 приняли решение участвовать, но участвовать как в павильоне здесь со стендом, так и на демонстрации техники в поле, да, в том числе. Там у нас тоже три единицы сегодня мы показываем. Выставкой довольны, организации очень довольны, все в принципе понравилось. Представляем здесь 6 агрегатов, привезли впервые в Украину новый, совершенно новую модель плуга APAL 090. E буквально на этой неделе везли специально под эту выставку. E Данный плуг отличается тем, что может использоваться также с небольшими тракторами МТЗ-80, теми же или другими отечественными, с мощностью от 80 лошадиных сил. Также представляем другие свои новинки, такие как Рубин-12, Карат, ну и в том числе представили, постарались объединить весь свой шлейф, представили тоже предпосевную подготовку, посев и защиту растений. На демо мы показываем, представляем технику. Это Рубин 12, новинка. Новизна данной бараны состоит в том, что она может работать на глубину до 25 сантиметров, как и для основной, или также может работать по большим, большим остаткам растений, да, то есть тернии. Также э, привезли для демонстрации э, культиватор Карат, который представлен тоже и здесь, и там на поле. И представлен обязательно опрыскиватель наш, да, так как э, уже подходит сезон опрыскивателей, и скоро будут люди искать себе новые машины. Также постарались представить его.